Всем доброе утро. Расклад будет на картах. Игральные карты, красные, черные бриллианты. Маленький цыганский раскладик. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что стучит? Но исполнение желаний. Какая-то интимная близость здесь будет. Гремит. Ну, здесь какие-то разочарования у вас в любви были, в примирении будет. Да, на пороге стоит здесь любовь. Дверь откроет, откроет финансовая какая-то стабильность, сердце успокоит, хороший денежный поток. Да, будет так.